Значит, сегодняшний эфир, он посвящен к нашему дню государственности от нашей республики Саха-Якутия. И гостями нашего эфира, значит, как я уже говорила, Олег Гаврилович Сидоров, Ульяна Алексеевна Винокурова и Владислав Семенович Долонов. Пожалуйста, можно представиться, вот почему, вот кто вы, да? Конечно, я вас всех очень знаю, очень уважаю, но вот для широкой публики вот буквально несколько слов о себе. Кто первый? Ульяна Алексеевна, пожалуйста. Ульяна Алексеевна. Да, да, мне Ульяна первая. Алексеевна. Ага. Здравствуйте, уважаемые участники сегодняшнего общения. Прежде всего, хочется всех поздравить с Днем суверенитета Республики Саха-Якутия. Прошло 31 год, как мы объявили декларацию о своем суверенитете, и выросло целое поколение новых людей. Я думаю, большинство из них присутствующих как раз сегодня имеются здесь, и, следовательно, необходимо представиться. Я являюсь доктором социологических наук и была в составе рабочей группы по разработке Конституции Республики Саха-Якутия, участвовала в обсуждении проекта декларации, поэтому этот документ для нас личностно очень важный. И мы с тех пор, вот 30 лет не менее, еще ранее, поскольку я была есть социолог, следовательно, все эти процессы изменения социально-политической ситуации мы изучали гораздо, конечно, раньше, чем объявление этого суверенитета. Поэтому мы, как говорится, в теме, и по сей день мы пытаемся осознать, что делается в нашей республике в реальном измерении, и обдумать, проанализировать, что есть и что может быть. Вот такова у меня позиция. Спасибо. Владислав Семенович, пожалуйста. Я так-то по профессии журналист, являюсь главным редактором литературно-художественного журнала «Полярная звезда» в настоящее время. Ну, общественное поприще. В настоящее время я являюсь заместителем председателя Союза писателей Республики Саха-Якутия, председателем которого является народный поэт Якутии Иван Васильевич Мигалкин. Ну, возможно, вы меня пригласили на эту нашу встречу. Вот наше поколение с Олегом Гавриловичем являемся как бы представителями, молодыми участниками процесса принятия суверенитета, декларации суверенитета нашей республики, вообще тех больших преобразований, которые прошли на рубеже 80-х и 90-х годов в нашей республике. Тогда было много разных общественных организаций, вообще демократическое движение, можно сказать, национально-демократическое движение нашей республики имело широкий охват населения. Вот, мы являемся как бы в то время активными членами, даже организаторами вот этих тогдашних мероприятий. Ну, в таком ключе мы активно проводили время в то время. Я хочу ремарку сделать. Вот Вячеслав Долонов является редактором моей книги, вот, которая имела достаточно серьезное влияние на общественное сознание. «Береги Сахалар» и «Сказ о народе Саха», изданные в 90-х годах. Да, мы с Ульяной Алексеевной вместе поработали в то время. Я очень горд этим своим совместным трудом. Мы с Ульяной Алексеевной, конечно, такие большие друзья, спутники по жизни, можно сказать, общественной работе. Я очень горд этим. Спасибо. Спасибо. И вот перед тем, как дать слово Олегу Гавриловичу, я вот хотела сказать, что вот вижу, что там написано «Усахалу Сангарынген».
Да, я понимаю важность якутского языка, но я, к сожалению, как бы сказать, на стадии изучения языка, потому что у меня бэкграунд, то есть как бы я училась на русскоязычной школе, и из-за этого, хотя я говорю на якутском, но у меня будут проблемы Ну, свободно говорить. Через 3 года, обещаю, у Сахалы интервью будет. Через 3 года. Сейчас у меня как бы идет изучение такого хорошего, твердого якутского языка. Но на данный момент, к сожалению, это будет на русском языке. Вот. Али Гаврилович, пожалуйста, можно представиться тоже? Угу. Да, ну, я прежде всего журналист, и начинал вот в конце 80-х, 90-х, и главный редактор журнала «Илин», «Восток», тоже как бы детище этих 90-х годов. И ну, вот последнее время я больше, конечно, занимаюсь преподавательской работой в Северо-Восточном федеральном университете, кафедра журналистики, ну и филолог, и автор вот нескольких книг, получается, в серии «Жизнь замечательных людей», о Платоне Аюрском, Максиме Амосове и Михаиле Ефимовиче Николаеве. Вот. Ну и я бы добавил, что вот Ульяна Алексеевна это вот в какой-то степени символ тех лет 90-х, когда наша республика вот, получила более такую, ну, самостоятельность, да, и Ульяна Алексеева отстаивала эти принципы как политик, как общественный деятель. Да, вот эта книга «Бегит Сахалар», это вообще имела такой большой резонанс. И Владислав Семенович, он вот как раз один из тех, кто вот писал именно, выдвигал идеи о том же как бы о суверенитете, о названии республики. Одним из первых он опубликовал статьи, которые очень бурно обсуждались. Он участвовал во всех общественных движениях, Народный фронт, Сахамук. Мы все как бы участники Союза Сахамук. Ульяна Алексеевна, Владислав Семенович, мы очень много там, да, работали именно ради, получается, да, там, суверенитета, ну и как бы носили какую-то свою лепту, да, чтобы Якутию узнавали на уровне российском, бывших союзных республик, да, и международном уровне. Ну, примерно так. да. Надо добавить, что Олег Сидоров является основателем и бессменным редактором единственного в северо-востоке России историко-культурологического журнала «Илин». Вот это его на самом деле профессиональный вклад и, я бы даже сказала, геройство. Он преодолел кучу, но этих сложностей, но тем не менее этот журнал прямо как колокол Герцена у нас был и остается. И впервые открыл темные, неизвестные страницы истории нашей Якутии, народа Саха. И это действительно было написано, было подготовлено, и по сей день так идет на строго научном уровне. То есть это огромный вклад в суверенитет нашей республики, журнал «Илин». Да, спасибо большое. Спасибо. Это вот я очень горда и очень польщена, что вот вы втрое вот согласились принять участие на этот эфир. Спасибо вам огромное. Мы этот день справляем Днем государственности, потому что в 1990 году, вот как раз вот вы все сказали, была провозглашена Декларация о государственном суверенитете. Это конституционное положение было зафиксировано в части 2 статьи 5 Конституции Российской Федерации. И в качестве республики наша вот республика имеет право иметь свою конституцию, образовывать свою власть, иметь символы государственности, это как флаг, герб и гимн.
Вот почему это важно? Так вот, если вот взять, вот почему важно быть именно республикой и провозглашать вот такой вот государственный? Это вот я хочу, чтобы у нас был просто такой вот разговор, вот не каждый там, каждый по отдельности. Если у вас какие-то вот есть мысли. Мгм. Ну, известно, почему важно. Я просто хотела сравнительное сказать, насколько важно для нашего народа Саха вот эти символы, насколько они важны. Дело в том, что когда мы приняли нашу Конституцию 4 апреля, в тот день на площади у нас было торжество, настоящее народное торжество. И поднятие якутского флага, это было до сих пор мне незабываемое впечатление. Такого всенародного вдохновения я ни разу не видела с тех пор и до этого. А потом я была в Улан-Удэ, тоже в момент поднятия их флага бурятского была полная тишина. Никто не заметил, как говорится, смены флага. Вот какое важное значение имеет наш флаг. Мы любим свой флаг. Вы видите, как спортсмены все с нашим флагом бегают, вдохновляются победой. Поэтому наш флаг якутский имеет огромное солидаризирующее значение для всех нас, вдохновляющее значение. И мы работали над этим нашим флагом долго, и в конце концов вышли на тот образ, который отвечает нашим духовным ценностям. Что касается герба, то здесь надо сказать, что мы совершенно не дорабатываем, потому что первая основа нашего герба – это всадник со стягом, нарисован на шишкинских писаницах недалеко от города Иркутска, 100 километров. И вот наши писаницы там находятся в очень трудном положении. Их портят, шишкинские писаницы. И мы сколько не ставим вопрос и перед нашим правительством, перед нашими президентами республики, до сих пор никаких мер не принято. Поэтому вот сегодня, раз пошел разговор об этом, то одним из этих ключевых позиций должно быть так, что мы как общественность требуем, что первооснова нашего герба Иркутской области была взята под защиту в двух субъектах хотя бы Российской Федерации. Мы этого стараемся говорить, но никто не слышит. Давайте через Саха-диаспору на международном глобальном уровне поднимем этот вопрос. Надо защитить не только археологическое наследие наших предков, но и современный наш образ нашей государственности, находящийся в Иркутской области около деревни Кучук. Так. То так по очередности пойдем, видимо. Я хотел бы отметить, да, День государственности сегодня говорим, да. Но это в какой-то степени эвфемизм уже, как бы политкорректность, да. На самом-то деле государственность Якутии была установлена в 1922 году. Вот как раз 27 апреля в следующем году столетие отметим. Вот на самом деле настоящая государственность впервые была установлена вот 100 лет назад. Ну, в 90-м году, как пример другим странам, может быть, во Франции, например, уже 5-я республика, да? У нас, наверное, вот в 90-м году уже 2-я республика Якутская была установлена, да? И как бы говорить, что наша государственность имеет начало только с 90-го года, это неправильно. А также еще хочу вот в связи со столетием республики отметить одну такую деталь, да. Сейчас многие говорят, вот в следующем году будет столетие автономии, да. Но это тоже в какой-то степени умаляет достижение наших Аюнского, Мосова, Барахова, да, почему? В 22 году была сразу
установлена республика, а не автономный округ или автономная область. Вот многие народы, они шли таким порядком, да. Вот, например, те же буряты, они сначала автономную область добились, потом только через какое-то время у них республика появилась. А мы вот в силу, скажем, активности, политической подготовленности наших лидеров тогдашних 20-х годов добились сразу статуса республики, то бишь государства изначально, да. Вот государственность наша имеет столетнюю историю, и просто говорить, что вот столетие автономии, это, ну, как-то не очень точно, я бы хотел отметить вот, в таком ключе. Кстати говоря, тут, наверное, Да. Олег может сказать больше, потому что, Да. на мой взгляд, тоже дальше идет. Ага. Нет, конечно, у нас то, что движение за самостоятельность, за самоуправление, это начиналось еще, как говорится, с тех времен, когда первые наши представители народа Саха побывали и у Цеген Аржаков, Сафрон Циранов, Цеген Аржаков побывали, так сказать, в царской России, императрицы Екатерины, да, потом, то есть это этап за этапом, да, и то, что вот если, вот Ульяна Алексеевна совершенно правильно говорит, у нас, у якутского народа совершенно другое отношение к нашей государственности, к нашим символам, потому что это идет, вот, имеет глубокие корни, да, вот это движение ради именно того, чтобы развивать народ, развивать культуру, образование, науку. Ведь то, что Цеген Аржаков обращался, да, к императрице Екатерине II, мы, как бы практически то, что он тогда просил, но не только, он отстаивал право народа на именно вот, что мы должны развиваться, развивать и образование и так далее. То есть вот это потом продолжалось и в XIX веке, да, там деятельность Василия Васильевича Никифорова, Союз якутов. И вот 1917 год открывает тоже февральская революция, да, другие как бы горизонты, да, это здесь мы должны обязательно вспомнить Ксенофонтова, да, его партию федералистов. Да. Потом, конечно же, уже наступает, конечно, совсем другая эпоха, советское время. И тут как раз вот Максим Амосов, Платон Аюнский, Сидор Барахов и их соратники добиваются. Это большими трудностями они добились статуса автономной республики. Вот Владимир правильно говорит, именно вот это как раз стало основой для дальнейшего развития. Да? Конечно, потом вот, статус автономной республики, он в течение 20-30-х годов менялось. Изначально, когда 27 апреля вышло постановление Президиума ЦИИК, Всероссийского Центрального Исполнительного Комитета, были даны тоже достаточно широкие полномочия автономной Якутии, да, республики, Советской Социалистической, если полное название, да. Но потом это к концу 20-х, конечно, сузились эти полномочия. Но потом мы понимаем, что уже наступает вот перестройка гласности, приходит совершенно другое время. И 1990, вот это незабываемое время, да, 1990. Такой был подъем. Народ просто, столько энергии. И всех как раз, надеялись на возрождение, на развитие. И очень много было сделано, достигнуто именно в 90-е годы. Это другой уже этап, статус государственности. Да. Поэтому, конечно, эти даты мы должны помнить и всегда как бы рассказывать молодым поколениям. Да. Но это понятно, Здесь что я там... хочу дополнить, да? Извиняюсь, да, здесь я хочу дополнить, поскольку мы сегодня разговариваем о декларации
о государственном суверенитете, это вот первая наша декларация, принятая вот 15 октября 2021 года, она была объявлена как декларация прав и обязанностей трудящихся. Понимаете? Иногда не передача, да, декларация говорит. А вот декларация 90-го года, это, значит, провозглашалась от имени народа Якутии. Это совершенно разные концептуальные политические позиции. И вот здесь есть вопрос, вот в феврале, почему уровень жизни Татарстана и Якутии отличается? Нет? Вот здесь я как раз хочу вот обратить внимание вот спрашивающего на вот основание этих деклараций. В 2021 году провозгласили, что Якутия освобождается от колонии царской России. Вот, у нас позиции были такие, как говорится, ниже плинтуса. Тогда, когда Татарстан уже в то время никоим образом не был местом ссылки. Более того, это было местом революционного движения под руководством уроженца своего, можно сказать, Ленина. Понимаете? Это, он же все-таки был по происхождению на четверть даже калмыком, то есть и вырос в Казанске, около Казани и так далее. Поэтому я полагаю, что Татарстану изначально были свои преференции. Я не говорю о природно-климатических условиях, о лидерах, о там, духовных медресе, там, религиозных и прочих, древнейшей истории Татарстана вглубь веков. Я говорю только о том, откуда мы стартовали в 2021 году. Вот поэтому старт был у нас неравный. Мы были колонией, а они были на равных. Более того, даже выше местами. Пантюркизм они возглавляли. Вот поэтому у нас уровень жизни как был низким, так и остается низким, поскольку стартовали мы с очень низких позиций. Что касается сегодняшнего положения, то, конечно, у Татарстана очень сильные лоббистские позиции. Даже вот, допустим, вот лесные пожары нам еще раз показали. У нас на обслуживание нашего огромного лесного массива на 1 километр, на 1 квадрат, 1 га 6 рублей выделяется. А в том же Белгороде, допустим, 200 рублей. Разница очень большие. То есть, поэтому даже местами есть по 700-900 рублей. Поэтому мы с вами не умеем до сих пор своими интеллектуальными лоббистскими усилиями отстаивать интересы своей республики. В этом надо признаться. И этом я считаю, что именно наша собственная в этом недостаток. И отмечая сегодня День суверенитета, мы должны взглянуть на себя более трезво. Мы там не какие-то освобожденные от колониального ига Российской империи люди. Мы прошли вот этот почти столетний путь, последние 30 лет на уровне самоуправления, и мы еще не освоились, не получили, не воспитали менталитет государства образующего народа. И в этом вина, я бы даже сказала, многих, кто был у власти и кто подпитывает эту власть своими идеологиями. Тут уже Да, я еще тут один есть вопрос. Там Тоже звук Гебрери. очень прерывистый идет. Вот насчет Конституции еще есть один вопрос. Звук теряется. Так, и здесь я могу сказать, не сколько дней писали. 1,5 года мы писали. 1,5. так, Трудно было добиться консенсуса. На самом деле нас было немного, кто писал. Хотя Конституционная комиссия состояла где-то... пропадает звук. Связь.
Так, а пока, значит, восстанавливается интернет у Ульяны Алексеевны, на мой взгляд, вот этот вопрос действительно и вот ее ответ, это задели одну из самых сутей, да, наверное, защита прав вот нашего народа. Как вот на ваш взгляд, вот кто должен, в принципе, каким образом это лучше надо защищать права? Вот какой-то вот механизм есть защиты прав или нету? Ну, на мой взгляд, вот как бы права Якутской АССР и сегодняшней Республики Саха-Якутия, да, несравнимы попросту. Как вот характеризовали в советское время статус автономной республики, как вот банно-прачечная республика, да, вот тогда вот якутское правительство и правительство Якутской АССР имело права, вот скажем, только такой легкой промышленностью, сельским хозяйством, и то не в полной мере, да, вот, которые вот союзные там финансирование какого-то влияния наша республика автономная не имела. А по сравнению с тем временем, сегодняшняя республика имеет кардинально, геометрически больше прав и возможностей работы с федеральным центром, я имею в виду. Вот я совершенно согласен с Ульяной Алексеевной. Во многом это человеческий фактор нам мешает вот, воспользоваться правами нашей республики. Вот как-то нам, нашим лидерам, вообще нашим политическим деятелям обучиться и индивидуально, и совместно, вот именно таким лоббистским таким методом, да, работы и с федеральным центром, и с соседними регионами, скажем, да. Это большой, конечно, кропотливый труд. Тут надо много находчивости, наверное, и экономических знаний, просто человеческих контактов. А так, в юридическом отношении наша республика вооружена очень, так скажем, достаточно для настоящего времени, скорее всего. Был подписан федеративный договор, он, насколько я знаю, остается в силе. И на основании этого... Нет, Ульяна Алексеевна, но тем не менее были подписаны еще во время 15, уже да? правления Путина распределение полномочий, предметов ведения между республикой и федеральными органами власти, они все равно остаются как бы в основе взаимоотношений республики и федерального центра. Как бы они ни были узурпированы сегодня, да, тем не менее, вот они в каком-то исковерканном виде, но все равно они остаются в основании вот взаимоотношений республики и Москвы, скажем. И вот это дело, вот я сказал, исковерканы, да, испорчены вот в основе. И вот это нашим политическим деятелям надо добиваться, чтобы на основании их других инструментов у нас и нету практически сегодня. И на их основании добиваться справедливых взаимоотношений между республикой и федеральным центром. И других путей, мне кажется, сегодня не существует. Вот только та основа, которая была в силу титанических усилий руководства республики, парламента республики в 90-е годы, в начале нулевых, вот только на той основе мы сегодня как-то еще, вот республика еще живем, вот как бы на остатках того, и как-то в будущее можем продвигаться только на их основании пока. Вот, скажем, итогов
тех лет, когда был у нас суверенитет. А вот политические деятели, это депутаты или это кто вот это Илтумен или это Илдархан? Все наше руководство республики, начиная от главы республики, заканчивая депутатами Илтумена, министрами, руководителями крупнейших предприятий республики, вот, кто имеет отношение к деятельности республики вообще. Угу. А вот я видела, что Ульяна Алексеевна, она была в чем-то не согласна с Владиславом Семеновичем. И вот тут тоже поступило предложение на некоторые отвечать для баланса на якутском. В принципе, вот Ульяна Алексеевна, вот сможете вот сказать там, о чем вот, с чем вы были недовольны? То есть не то, что недовольны, не согласны с Владиславом Семеновичем. Меня слышно, да? Да, слышно. Ага. Меня слышно, отлично. Да. Тогда я скажу, что вообще надо разделить постсоветский период Якутии, возможно, на несколько еще подпериодов. Я просто не историк, не знаю, как это можно поделить, но совершенно ясно, что одним из критериев это может быть отношение к федерализму. Каков у нас правовой механизм федерализма. Действительно, мы даже раньше, чем приняли Конституцию Российской Федерации, подписали 15 договоров и общий федеративный договор, в котором мы обозначили все наши позиции. И благодаря этому действительно мы получили определенные дивиденды, эффект которых мы по сей день испытываем. Но вы знаете, что получилось приведение Конституции в соответствие в 2000-х годах, и все эти конституционные договоры, конституционный наш договор не был пролонгирован у всех. Только у Татарстана этот договор оставался, поскольку они изначально объявили себя ассоциированным членом Российской Федерации, федеративных отношений. Вот в чем дело. Поэтому сейчас мы с вами живем в конституционном плане как в федеративном государстве, реалити мы живем в унитарном государстве. И я считаю, что мы должны смотреть правде в глаза и, соответственно, изменять наши позиции. Действительно, у нас сейчас остался только один правовой канал. Это, значит, введение наших представителей в представительные органы власти, законодательные органы власти. Что нам в этом году с блеском удалось? Мы получили 5 депутатских мандатов в Государственную Думу в широком диапазоне. Все ведущие парламентские партии представлены в Якутии, с чем я и поздравляю, мудростью нашего народа, его политической зрелостью, осторожностью и стремлением к стабильности. Мы широкий диапазон получили как поддержку ценностей справедливости, равенства, что нам всегда диктовала память о власти Коммунистической партии Советского Союза. Мы получили и инновационные направления, стремление развиваться в лице партии «Новые люди». Поэтому я вижу, что мы за 30 лет прошли серьезный урок политической культуры в заданных рамках, заданных границах. Превращение обновленной России, объявленной демократическим, правовым, социальным, федеративным государством, в нечто на данный момент существующее. И мы прощупали и единственный канал, соответствующий вот провозглашенному Конституции Российской Федерации, Декларации Российской Федерации, канал. Вот сегодня мы радостно встречаем наш день суверенитета. Я возвращаюсь к этому слову, потому что мы в нашей Конституции это понятие изменили по требованию прокуратуры, которая на самом деле не имеет никакого права заниматься конституционным правом, до уровня мера самостоятельности. Мера самостоятельности. Эта мера самостоятельности сейчас выглядит как
распределение полномочий согласно статье 72 Конституции Российской Федерации. И это распределение полномочий в практике так. Мы вам обязанности даем, а деньги не даем. Что четко в этом году вы... Күтәк қалды һаман. Ага, штан калла. Интернет слабый была. Категия. Ага. Ну, Ульяна Алексеевна Хепкетер, эти федеративной структура Кадик Россияға үлеләбәт, хотя эти конституцияға, Россия конституциятығар эти барытет илләбдер, федеративной сығыннар. Вот, биретнен, иккесетнен билен турар былас, оно как бы действует, исходя из каких-то ситуаций, да, общественно-политических, международных. Вот они в этом плане, конечно, имеют, возможно, вот такое право менять там, да, вот, законодательство, да, и с одной стороны Якутия входит в состав российского государства, и, конечно, получается, что мы должны исполнять федеральные законы, да, законодательства. И здесь вот как раз всегда возникает проблема, да, вот в понимании центра и в понимании регионов. А вот трактовки этих законодательных актов, трактовки политики, да, там и так далее. Поэтому на сегодня, конечно, Россия превращается в такое унитарное государство с точки зрения вот федеративных отношений, а с другой стороны, вот просто если брать права человека, да, слава богу, у нас пока здесь таких кардинальных изменений нет, да. Мы благодаря, ну, в том числе технологиям, имеем право говорить, писать, свое мнение, высказываться. Но в то же время, вот последние 2 года тоже вносятся изменения в законы, да, которые как раз вот и регламентируют действия гражданского общества. Вот куда это дальше пойдет, в какую сторону, это будет во многом зависеть от состава Государственной Думы, да, новой Государственной Думы. Поэтому то, что наши представители там, это, конечно, это замечательно в любом случае. Вот. Кроме ЛДПР, по-моему, да, наши представители во всех парламентских партиях. Это только, конечно, приветствует, это только хорошо. Но главное, чтобы они сейчас нашли общую платформу, эти депутаты наши, да, и работали именно целенаправленно на благо республики, на отстаивание прав республики. Очень много сейчас, мне кажется, будет зависеть перед вот предстоящими 2025 году, 2024 году уже у нас, да, выборы президента России, и очень многое будет зависеть от позиции Государственной Думы по этим вопросам, в том числе и федеративных отношений, да. Поэтому, с одной стороны, конечно, ничего такого, получается, постоянного нет, к сожалению, вот в России, вот именно в части государственного устройства, федеративных отношений. Но то, что было достигнуто в 1990-х годах, оно вот подверглось, конечно, изменениям. С одной стороны, вот как я уже говорил, это продиктовано там сложившейся общественно-политической ситуацией, да, вот, это и терроризм, ну и
значит, разные там появляющиеся там течения, да, там, вот. Это понятно, поэтому как бы центр взял курс на ужесточение централизации. И я помню, как это вводилось в начале 2000-х, ведь мало кто тогда выступил, да, я имею в виду регионы, парламенты регионов, главы регионов, ну, потому что так, это как бы, ну, после Беслана это казалось, ну, логичным, да. Так что здесь все это очень сложно, как бы один раз как бы отрезать, да. Вот. Поэтому у нас главное, мы должны сохранять то, что осталось, то, что еще действует с 1990-х годов достигнутое, да. И мне кажется, после Михаила Ефимовича Николаева, нашего первого президента, который вот как раз это искусство политика. Это он смог вот именно тогда найти вот ту середину, что как бы послужило именно развитию республики, да. Но я понимаю, что после его ухода с поста президента изменилась как бы власть в России в центре, но и Вячеслав Анатольевич Туров, Егор Афанасьевич Борисов, они в чем-то, конечно, отступали, шаг назад, как говорится, да, от достигнутого, но в то же время они основные достижения республики сохранили и передали вот Арсению Сергеевичу Николаеву. И мне кажется, ну вот молодая команда Илдархана, она это все понимает. И здесь вот именно с одной стороны преемственность, а с другой стороны надо реагировать на ситуацию, которая вот меняется, да, возникают новые какие-то общественно-политические там ситуации, да, меняется в мире. Вот. Поэтому искусство политика – это очень сложное, наверное, дело. Вот Ульяна Алексеевна же долго работала и депутатом городской думы, депутатом республиканского нашего Илтумена. Она знает это, как это все. Вот наш парламент, он какие-то вопросы, мне кажется, наш парламент, именно депутаты Илтумена отстаивали, да, какие-то моменты. И центр прислушивался. Я думаю, что и сейчас центр будет слушать, что говорит регионы, да, что говорят регионы. Тем более национальная, такая большая, как наша республика, большая не в смысле территории, а вообще по весу, по политическому, социально-экономическому весу. Это, ну, нельзя вот Якутию там как бы сравнивать на каких-то весах с нашими, ну, другими российскими регионами. Да, это очень сложно. То, что Якутия вкладывает именно через свои, значит, богатства, да, недровые, да. Вот это, мне кажется, всегда это должно учитываться центром. Недорого был посаху. Хахарен геополитическая роль тади. Территория вот улахана нен. У катын Россия весками билинелар тер этергедалы теколубра темен будук тугуттан этакпына Кавказ колубур Россияттан араксан каллагына Россияга багар чепчаһын даганы вескөн сепетон сахаһере вак боллагына Россия Федерация быгытынан хайдактаганы бар болгон сатамма чепте колубур невозможен Советский Союз без Украины, дилер. Дело, когда Российская Федерация без Республики Саха-Якутия тоже невозможно. Геополитическая роль бот, серпити ене, олорор туохпут бо котугу мустаг океан ден, чумпа океан ден, битин юте бихи серпитин кулалан олорор билген сир бо планетага хамай андыйды улуу державаларын болгомтолоро хатанан агай тура сиддерге беги республика вот болохсуян олорор боллак битти. Ондысе Ульяна Алексеевна эти тегер мен хеблехебин хептес вактен республика
мен эти тугун теңнен Тимурка автономный республика, оны билинге республика бараптарын Аллахка кайдаган дегер бул янылык шебналар очтау тоғонсалардагы блас парламент үлетин түмүгер биги республика бит бу үлелехер кыяга быдан кийин билген даганы. Хепте эти үһеттен соңнана турар республиканы те Аллах ченедеттик үгү брабын бул жаһан политиката бара турарганан баран сорок политик телетерлеринен маятник иккеттигер беренгер болду. Хади билген кийин регионнардан брабын бул жир политика бара турар деп болгона ол маятник ягаңире билген төттөрү барар кеме мекели болду. Кулубут тиен бирге токто, онтан аны регионнар кийинтен урукку браптарын төттөрү олар кемнере эмие тиен келияга хепте. Анда костуктан калбат. Владимир Кассовын келери. О Кассовын келери. Сиббехлары маятник кахан тективите хеттонсыл болан баранда. Sen bağırdık bolu. Tanıhanlık on balbata bolu. Toğuca takıbilgen bir yeme barıta oluşturgen, saydığı oluşturgenlik barani her kaydaktan o bihigi Raşiye higer anda juttan mandık böylenen olaran kalarbıt hatammat doydu bitin nüte. Öyleyim bollağına do kolabora hemen tuğola kabiles peppen. Suverenitet anı soğuk deklarasyası o kabirlerinde bitey anı suverenitete hukbut deyince. O gün amaran bu deklarasiya diyen bildirildiğine diye hepte bu manlık bu vakta Sakha Respublikası diyen ol bilgin ne turuğundan horak balı henyalara bulcan olan turar ballaklarına ol bu katırın artık bulcan da diyen bol basak Sakha Respublikası beyetin deklarasiyatın doğan sallaka bildiren turar manlık bu vakta diyen. Ol deklarasiya şitihilleri oğun kemlerge barara bulu hepte. Onundan allarga. Bilgin kiyini kıtta öyle ol mineterim kutuk alsan ayetin bir yerinden bir erkemiger töttörü ülelehen kilen var yapı. Otun bu katın balahenya bıhımay göbesken tasfiyaga. Onunla behgi politikler bu respublika bu bildirildi bir deklarasiya ola oranlar bırakpıtın töttörü yıkpıt, össe haris sitehinler yıkpıt, össe sayınlar yıkpıt vallahi diye hepte. Öylehen bile Sakha hün kohanın kodu sorullu bat diler geldiler. Bu deklarasiya onunla sıllarga üleliği sorar kayıs halak, sürdek, johunnak, dilim üyelerge tarkanar holtalak dokumen bolur. Ol kine 10 sılga bu 5 sılga bildirildi bit dokumen bol batak holtata. Ol kalbura bilgen huakti ol toqut deklaratiyatay. Tuguhum yenen ol bilgen suverenitet digit dir jonlar barlar. Bunu ol istoriya diyen kamıta sürden ohun kem bolla. Hepti bilgen manlık bollağını harfın atın kem bolla. Te kurduk. Otan Аны этиңне багас Владислав Семеновичтин сүйүз берген сөбүлө эргилнере. Тога дитаха кыджык оннука. Ну, человек то, что достигнуто, оно не исчезает, оно остается в истории. И вот если просто мы вернемся в 90-е годы, на что опиралась политика суверенизации, опиралась именно на достигнутом. Вот то, что я говорил, даже мы воздали должное тому же Сергею Нарзакову, Степной Думе. Именно 90-е годы мы их всех вспомнили. Василий Васильевич Никифоров вернулся, да. И то, что Гаврил Васильевич, Павел Васильевич Ксенофонтов, то, что они сделали, да, вот многие положения того, что они тогда отстаивали, это же в 90-х начало реализовываться. Поэтому вот Владислав Васильевич совершенно прав, да, достигнуто оно не исчезает, оно остается в истории, и она и живет, и дает какую-то надежду еще, ведь так же, главное жить и надеяться. Üleli turar dokumen, deklarasiyen de nepte. Jaya turar, künnäge lokka bütün niser kene jaya turar. Deklarasiya terin bugün tolla du, bugün tolbata du diye. Harsın tolar du, tolbat du diye. Kene manlık tuvaxıdı, meğrey kurduk hepte. Bu bugün deklarasiya terili bititten bu yılgı hıl namtahın bolla. Bu yıl deklarasiya terili bitin arıyda kümüskati bit. İndik diye bir kurduk. Kadarı meğrey bıhıtanan, manlık tuvax hatta, etalon. Onunla telegram bir öyle bir bollak bitti hepte. Хочу добавить две мысли, я хочу добавить, присоединяясь к своим коллегам, товарищам, соратникам. Во-первых, об идеале.
понятие идеала. Декларация о суверенитете – это высказывание о идеале, о своем идеале самоопределения. То есть это духовная ценность, это не правовая ценность. Поэтому, значит, и здесь, вот здесь, на самом деле, мы сегодня все с вами говорим об интеллектуальной традиции. Об интеллектуальной традиции. У нас в Якутии вот за эти вот 400 лет выработалась своеобразная интеллектуальная традиция. Вот все фамилии, имена, о которых говорили сейчас, Олег Гаврилевич, это они заложили интеллектуальные традиции еще в 17-18 веках. И мы это продолжаем в соответствии с историческим моментом, уровнем нашего понимания исторического этого момента и с тем, что мы имеем в международном плане. Вот сейчас тут меня тут спрашивают, почему 1,5 года так долго вы писали Конституцию? Потому что у нас такого опыта трансформирующейся России найти свое место не было. Притом мы вошли благодаря Горбачеву в открытое общество. И перед нами впервые открылись такие понятия, как права коренных народов, права на самоопределение в соответствии с международными принятыми актами. И мы изучили более 100 конституций различных государств. И мы, вот как мы сказали, уже имели свою интеллектуальную традицию. И эта интеллектуальная традиция должна быть переосмыслена, пережита и согласована со всеми силами, действующими в тот момент. А в нашей группе были и ярые коммунисты, были и общественные лидеры, допустим, Народный фронт, были и, допустим, Казарян, армянин, который всех нас пугал Карабахом, там, всевозможной армянской резней, допустим, тому прочее. Были представители самых различных мировоззренческих позиций, идеологических установок и собственных ценностных ориентаций жизненного своего мира. И в конечном итоге еще мы должны были это все согласовать с Конституционной комиссией по разработке уже самой Конституции Российской Федерации, которая оказалась уже принята после нас. Вот почему нам необходимость возникла приведение еще в соответствие. И это, все это требовало постоянного согласовывания. В Москву многократно ездили, чтобы доказать наши собственные позиции. И наша Конституция стала, конечно, методой, образцом для принятия Конституции других национальных республик, в том числе и Татарстана. То есть мы постоянно мыслим. И даже вот сегодняшняя наша встреча об этом говорит, что наша интеллектуальная традиция не дремлет, нуждается в обмене мнениями, нуждается в постоянном подпитке, укреплении старых наших интеллектуальных традиций и поиском ответов на новые вызовы. И вот потому вот сегодня вот наша Вера собрала, и мы с вами все работаем в одном ключе. Осмыслить, что есть, понять, какие вызовы перед нами стоят, какие риски, последствия от наших действий могут быть, и у нас есть своя собственная философия, которая сводится как раз здесь, я скажу по-якутски. Олох сунняде. Ортоко дойду. Ортосербит. Вот нам все время хочется найти баланс, середину. Не налево, не направо, а идти, да, согласованным путем. Ортосуннин олох, ортосуннин тутуганген. Вот это наша жизненная философия, чего не совершает очень часто власть Российской Федерации. И нам приходится где-то даже специально отставать, когда пронесет этот изгиб.
или же опережать, чтобы направить вот это движение. Мы многократно начинали наш новый путь, который Россия стала следовать. Одно из самых главных, я считаю, что это арктическая политика. Михаил Ефимович Николаев, помните, писал «Боль и надежда, моя боль и надежда» про Арктику. Арктика, моя боль и надежда. Вот эта арктическая политика впервые прозвучала из уст Якутии. И сейчас она стала приоритетной в Российской Федерации. Наконец-то Россия начинает поворачиваться в ментальный, культурологический, политический, да, геополитический, тут точнее надо сказать, даже экономический поворот в сторону Арктики как обладателю самых огромных арктических территорий. И при том территории, которые очень сильно отстают. Очень сильно отстают. Если взять 10 государств, имеющих наиболее высокий уровень человеческого капитала в мире, это будет 9 арктических государств, за исключением России. Мы там в 66-м месте находимся. То есть наша политика Российской Федерации не учитывает то, что она является холодной стороной, где большинство территории является под вечной мерзлотой, под снегом, а все время равняется на какую-то Европу, на какие-то другие цивилизационные ценности. И это непонимание нас приводит вот столько лет, веков даже, к отставанию от мирового пути развития. Поэтому мы с вами, наша с вами задача Якутии состоит в том, чтобы дать понять России свою идентичность. Кто есть Россия, россиянин? Я считаю, что наша глобальная, то есть актуальная задача именно это. Поэтому наш голос должен звучать, как говорится, со всех утюгов, грубо говоря. И мы на это имеем полное право своим происхождением, своей интеллектуальной традицией и своей верой и ответственностью за российскую судьбу. Вот, да, Ульяна Алексеевна, вот насчет арктической, да, мне кажется, здесь очень осторожно надо. Вот эта политика, да, Арктика становится регионом, который, воспринимается только как некий регион. А на самом деле это же вы правильно говорите, что Арктика это наша боль и надежда, да, как Михаил Ефимович сказал. Но в то же время это многие воспринимают это как бы экономические возможности, да, Северный ледовитый, Северный путь, да, Северный морской путь, еще как возможность как бы обогатиться за счет недровых богатств Арктики. Поэтому вот какова будет политика здесь, России, да, и здесь, поэтому вот Якутия должна иметь, вы правильно говорите, очень четкий, ясный взгляд, проект, как развивать арктическую зону. И это очень хрупкая природа, да, поэтому, мне кажется, здесь очень осторожно надо то, что выдвигается вдруг со стороны мирового сообщества, там Китай интересуется, Япония, Корея, все южные страны. Для них, дескать, Арктика это тоже, кажется, геополитический интерес, да, поэтому здесь очень осторожно. Еще вот насчет территории, вот я помню, я как-то недавно тоже выступал в дальневосточниках, да, там круглый стол проводили. Вот один китайский руководитель Китая, Китайской Народной Республики сказал: у вас территория, у нас народ, у нас ресурс, сказал. А я говорю: нет, у нас не территория, мы народ здесь, Саха, мы создали, мы сохранили, создали, да, вот этот момент нам должны понять и в России, и в Дальнем Востоке, что вот огромная территория Якутии это именно культурная, территория, да, со своим древней культурой, да, и так далее. Вот этот важный момент. И насчет Конституции я вспомнил такой эпизод. Я как-то общался с Олегом Урмянцевым, был такой политик, один из тех, кто писал текст новой российской конституции, так, в 90-х. И вот лет 10 назад я с ним встречался, и он говорит: на меня, говорит, очень огромное влияние оказал Михаил Ефимович. Говорит, я
А говорит, он честно говорит, я вообще не знал, говорит, Россию, какая она. И он, говорит, меня пригласил и повез, говорит, в Улус. И, говорит, у меня, говорит, постепенно изменилось мое отношение к России. И это, говорит, отразилось, говорит, на Конституции. Но он по истечению времени это говорит, конечно, да, он, помните, он в 90-х, когда Конституция обсуждалась, он совершенно, у него жесткая была позиция насчет централизации и так далее, да, но потом он сказал, Михаил Ефимович, ваш Николай был один из самых активных из числа региональных лидеров, говорит, он меня, говорит, все время, ну, как бы, новые идеи, там, новое это. Ну, мне кажется, то, что Румянцев это признает, это большого, как говорится, стоит, да, то, что роль Якутии именно в конституционном процессе 90-х годов. Вот, поэтому, вот, да, поэтому это очень интересно. Абсолютно согласна. Олег Румянцев, да, он был демократ. И, как демократ, он все-таки имел возможность прислушиваться. Другое дело, что опять же голосом он тоже, может быть, и проигрывал. Я помню его много высказываний. Что касается вот осторожности по отношению к Арктике и понятия территории, это совершенно четкое и очень своевременное замечание, Олега Гавриловича, потому что понятие территории теперь по смыслу противопоставлено пониманию исконная земля и место принадлежности. Это территория как бы место terra incognita. А если будем говорить о место принадлежности, тогда уже появляется население там. И притом население исконное. И вот недавно же умер наш, к сожалению, наш очень большой друг по арктической политике. И мы должны будем сейчас самостоятельно идти на усиление понятия вот в спорах. Это Арктика, территория освоения или территория заселенная. Мы должны идти на исконную Арктику, на заселенную, имеющую коренных народов. А понятие коренной народ Арктики вообще отсутствует. Есть только понятие КМНС. И вот мы через понятие КМНС пытаемся, значит, транслировать наши исконные ценности, наши интересы. Но этого крайне недостаточно, потому что КМНС по численности очень мало, и их голос, в принципе, не может быть слышен, если они не выйдут на международную трибуну. А чтобы выйти на международную трибуну, надо пройти все это кордоны там, иностранных агентов и прочее, прочее. Поэтому народ Саха здесь занимает исключительную историческую миссию. А эта миссия состоит в том, что мы оказались буфером. Вот посмотрите вокруг Арктики. Вот нигде нет такого народа, как народ Саха, который не является большинством, ни в политическом, ни этническом смысле, и не является КМНС, и вряд ли будет когда-либо, но присутствует испокон веков. Его правовые позиции не обозначены ни в законах традиционном трудопользовании там, и так далее, там, территориях там, проживания КМНС и так далее. Но в то же время реально живут. Поэтому в федеральном законе до 1999 года мы добились включения в 3 федеральных законах, касающихся интересов КМНС, понятия и лица КМНС, и лица, совместно проживающие и ведущие такой же хозяйственный образ жизни. Вот прямо коротко, это длинная такая формула. И вот эта формула работает в 3 федеральных законах. И этим мы как раз имеем возможность быть своеобразными частью исконных хозяев Арктики и вообще наших территорий. Это очень важная деталь. И вот в последнее время я замечаю тенденцию, притом даже в управленческих решениях, как, допустим, постановление правительства под подписью Мишустина от 15 апреля о льготах, преференциях по введению традиционного хозяйственного образа жизни КМНС, исключение вот этих якутов из сферы влияния, воздействия этого закона. Вот это меня страшно настораживает.
Страшно Да, да. настораживает. Да, и я об этом уже немногократно писала несколько раз, и надеюсь, что новая Госдума примет вот эти ошибочный тренд, как часть правового поля, которую необходимо исправлять и направить как раз по руслу, которому мы все-таки шли как федеративное государство с балансом межнациональных интересов и отношений. Это очень тонкая грань. Поэтому у нас миссия якутов вот следить за тонкостью наших, так сказать, повестки дня, политической повестки дня. И мы с вами теряем наших в этом плане впереди идущих. Очень жаль, но смена поколений идет, и нам очень важно, чтобы новое поколение якутян понимали, в чем состоит их политическая, общественная, этнонациональная деятельность. Поэтому я очень благодарна Вере, что вот открыла вот эту сегодняшнюю нашу дискуссию, и в какой-то степени мы с вами проговорили болевые точки, относящиеся именно к содержанию суверенитета республики. Спасибо большое. Я еще хотела буквально, у нас, правда, уже как бы час выходит, но все-таки разговор очень интересный и очень важный. И вот по поводу того, что, ну, как бы 3 момента. Первый момент – это по поводу того, что вот Сахалар, они являются буфером и не являются малочисленными коренными, но по как бы не то что определение, но вот по понятиям, по рамкам, данные, значит, постоянно форумом по делам коренных народов при Организации Объединенных Наций якуты являются коренным народом. Да. Вот. И тут вот опять-таки этот Конституционный суд, я помню, он тоже объяснил вот это вот понятие коренности. Ага, но, к сожалению, вот сейчас вот этот, насколько я поняла, Конституционный суд был уже расформирован, и вместо него значит, был создан Конституционный совет республики. Вот тут вот тоже вопрос такой был, вот Конституция, вот судун комиссия оңорбуттарыгар илтүмет депутаттарын, ахсанарын, агыятары гналары гартух саналахы тыден, да? И вот то же самое, вот то, что вот был упразднен Конституционный суд и была создан совет, вот какие последствия это вот будет иметь, как вы думаете? Несмотря на то, что вот на самом деле с помощью суда была обоснована коренность вот нашего якутского народа. Ну, я Вот хочу это сказать, да. что статья 41-42 нашей Конституции Республики были написаны, я скажу, мною. Потому что я участвовала в рабочей группе Ирен Данис в Женеве, и вы там многократно спорили, и они полностью сформулированы так, как написано, должна была быть написана, тогда она еще была не принята. Эта декларация о правах коренных народов мира была принята только в 2007 году, а мы, как вы знаете, Конституцию приняли в 1992. Значит, мы полностью сформулировали вот эти статьи как международных пониманий. Вот почему никакая прокуратура до сих пор не смогла внести замечание и заставить перекрыть эти статьи. Вот там у нас четко написано, что мы есть коренной народ. И поэтому наш Конституционный суд ничего на самом деле нового там не открыл. Он просто написал то, что в нашей Конституции уже было. Поэтому тут я не думаю, что мы должны по этому поводу сублимировать. Так, но что я хочу вот сегодня по поводу вот вопроса веры отметить, что
на самом деле у нас Конституционный суд национальных республик нападения были регулярными, постоянными, в конце концов остались только 7 субъектах национальных республиках из 21. Поэтому уничтожение, исчезновение этого Конституционного суда было только вопрос времени. Более того, наш Конституционный суд был беззубый. Я лично особо не жалею об их исчезновении. Сейчас Конституционный совет возглавляется Гоголевым Петром Васильевичем, который доктором юридических наук, который свою диссертацию докторскую защищал по правам КМНС, коренных малочисленных народов Севера. Поэтому он, допустим, вот это то, что я вам сказала про постановление 15 апреля, очень хорошо понимает. Поэтому я думаю, интеллектуальные традиции продолжаются в его лице, и он сейчас способен будет раскрыть свой багаж, как политический, так и законодательный, так и научный. Поэтому я лично хотела бы даже поздравить с появлением Конституционного совета во главе с ним. Вот так. Так что нет худа без добра. Мы должны, Елена Алексеевна очень хорошо. должны найти свои ответы на новые вызовы, иметь подготовленные кадры. Человек, кадр решает, как поступить и решать тот или иной вызов и риск. Да, Ульяна Алексеевна очень хорошо объяснила. Да, вот так. Был суд, сейчас совет. Ну, главное, суть работы какая будет. Конечно, содержание. Главное содержание, как работают. Поэтому... Это интеллектуальный орган. Да, Конституционный суд, как институт, на самом деле он дискредитирован был на федеральном уровне, на самом деле. Конституционный суд России по одним и тем же вопросам буквально давал диаметрально противоположные ответы. Вот, ага. Ну, я не буду приводить сейчас пример. Но наш Конституционный суд все-таки до такого вот позора на самом деле не доходил. Потому что у нас это вот у нас ментальность найти срединный путь. Вот что. Да. И мы стремимся все время выйти на такие аргументы. Вот, Да, тут есть вопросы в этом чате, да? Да. Вот насчет КМНС, высшее образование, бесплатное высшее образование для КМНС. Здесь речь не идет о национальности, речь идет о уязвимых слоях молодежи. Я тоже работаю в вузах и вижу, что там, где есть неравенство в получении образовательных благ, даже очень умная молодежь не может реализовать себя. Если, допустим, нет английского языка, то уже не попадешь на английскоязычные экзамены. ЕГЭ не сдашь. Если химии там нету, то ты уже медиком не станешь, ну и прочее. Поэтому я считаю, что мы должны этот вопрос решать максимально масштабно, но в то же время, чтобы дошло до каждого будущего абитуриента. По национальному признаку мы можем прежде всего брать, как говорится, на бесплатные бюджетные места именно на профессии, которые способствуют духовному, этническому возрождению этих народов. Вот я, допустим, работаю в Арктическом институте культуры и искусств, просто сердце крови обливается, когда я вижу, очень талантливый ребенок приехал, он просто носитель своего языка, культуры, но у него по русской литературе баллов не дотягивать. Все. Он должен уйти. Вот такие вещи действительно несправедливые. Поэтому нужны вот какие-то форматы рабфаков, как было в старое время. То есть подготовительные курсы со стипендией, со всем общежитием, чтобы они подтянули за год соответствующие баллы ЕГЭ, и мы с удовольствием приняли бы их. Вот такая вот у меня позиция по отношению к этому вопросу. Что касается вопроса вот так, этого по
отношение к коммунистам, почему они вдруг там выиграли. Конечно, здесь вообще наши якутяне очень мудро поступили, что дали шанс всем 5 парламентским партиям, в том числе и коммунистическим партиям. Я лично совершенно не сторонник коммунистической партии, но уважаю их выбор, особенно что касается одномандатного нашего округа, давшего мандат Амосову, то надо сказать, что речь не шла о его личности, а это был консолидированный кулак оппозиции против вот тех вот как раз федеральных сюрпризов, которые мы с вами получаем. Я считаю, что здесь социальный фактор сыграл. Ну, еще, видимо, потребность в новых людях в политике, да, потому что, ну, там, вот если мы вспомним, да, проиграли-то, к сожалению, как бы Тумусов, Жирков, Крыжагасов, но известные, но, видимо, вот народу нужны новые лица, поэтому Амосов, потом Черкашин, да, вот, и совершенно неизвестный Черкашин занимает 2-е место. Вот, какая-то потребность. Это ресурс. Черкашин – это административный да. ресурс. Это смена поколений как бы в сознании людей тоже происходит, должно быть. А вот усталость от старых политических деятелей, как бы надежды на новое поколение. Это совсем молодые люди. Этот Амосов же, он буквально человеку только до 50 недавно, да. 55 лет – это совсем не молодой человек. Ага. Не, но тут просто еще я хочу- новое лицо Да. в политике. Ага, Новое Ага. лицо. А Ну, тут тут все- можно, да. Мгм. Хорошо. прошу прощения, значит, здесь поступил вопрос Владиславу Семеновичу, но я думаю, этот вопрос, скорее всего, обращается ко всем вам. Стоит ли усовершенствовать уроки государственности в школах и в университетах по правам якутян? Вот как вы думаете? Мгм. Вот Ну, что я будут права по как бы правам? являюсь ежегодным участником встреч со студентами, со школьниками, буквально ежегодно приглашаю. Ну вот последние 2 года только в связи вот с пандемией вот это дело. Ну зато вот новые формы появляются, да. Ну, уроки государственности, мне кажется, нужны не только молодым растущим людям, да, но, может быть, даже нашим как бы представителям власти, молодым министрам, молодым руководителям, вот чтобы они каждый свой самый мелкий вопрос как-то рассматривали с точки зрения государственности, с точки зрения Республики Саха-Якутия, вот, чтобы это было как-то, ну, не знаю, вот я все время нынешний, может быть, в силу возраста уже, да, нынешнее поколение руководителей сравниваю с руководителями, когда я был совсем молодым человеком, как я к ним уважительно относился, какие это были титаны, да, руководство многие. Вот, мне кажется, порой, что некоторые наши руководители все-таки несколько, мягко говоря, поступают ну, не полностью вот, с точки зрения республиканских интересов или как-то чисто сугубо, может быть, даже своих личных каких-то карьерных вопросов, да, или там как-то корпоративных каких-то интересов, может быть. А вот чтобы человек был государственник, этому надо учиться и учиться. Это касается наших и депутатов, и министров, чтобы даже чисто с этической точки зрения, этики, обращения с людьми, встреч с людьми, это как-то должно быть, что человек, он представляет республику. Вот это, за это надо его уважать как-то вот.
Вот как-то я не Здесь могу я, полностью выразить. ага, здесь, Мгм. да. Здесь я хочу добавить, да, следующее. На самом деле, оказывается, в нашем СВФУ достаточно хорошо готовят гуманитарный аспект. Ага, вот моя внучка перевелась в этом году из Томского политехнического университета по математике, информатике. И что вы думаете, ее заставили сдать? Там она не училась до третьего курса дошла. Ни социальной психологии, ни социологии, даже еще, оказывается, есть арктическое регионоведение у математиков, информатиков. У нас в СВФУ. То есть у нас, оказывается, вот более политизированная, я бы даже сказала, общественная подготовка нашим СВФУ кадров. А что касается в целом вот этих образований, то я хочу сказать, что у нас на самом деле абсолютно не хватает понимания, что мы должны образовываться в части indigenous methodology, то есть индигенизация, коренизация политики. Мы с вами на самом деле жалкие образцы неоколониальной образовательной политики. И мы с вами и поэтому и в 3 соснах блуждаем. И это наша боль и наша, увы, судьба. А что касается вот этой Америки, то я тоже там была более 10 раз, как раз по всевозможным штатам, где проживают коренные индейские племена. И хочу сказать, что у них в самых различных формах речь идет, конечно, о ассимиляции, о полнейшей ассимиляции или же о сегрегации. Никакой такого прогресса. Я даже один раз только встречала одного директора школы Indigenous, коренного. Все остальные там какие-то католические сестры и тому прочее. Поэтому на самом деле в нашей образовательной политике есть возможности нам самим и саморазвиваться, и исследовать лучшим образцам, практикам. Поэтому не надо просто лениться, сохранять интеллектуальную традицию и энергию постижения опыта, имеющегося в подобных регионах. Вот когда мы писали нашу Конституцию, даже Фарерские острова, Конституция, их декларация, была для нас недостижимым идеалом. Проживает там всего 50 тысяч человек. А какую они высоту взяли? А какая высота была первой декларации нашей республики Якутии? Мы тоже до сих пор не достигли. Вот Это надо точно, да. признать, надо это все и стремиться к достижению. Да, я с этим абсолютно согласна. Единственное, что вот я хочу сказать насчет образования в этой индейченке, в этих резервациях индийских. В последнее время там идет очень большой подъем самосознания и деколонизации. То есть, может быть, в то время действительно не было таких вот indigenous директоров школ, то сейчас на данный момент весьма это много, и это заслуживает отдельного разговора. У нас есть планы пригласить духовного лидера и учителей школы Blackfoot резервации. Это будет в октябре либо в ноябре, может быть, на следующий год, ну вот когда как зависит. Но это вот будет разговор обязательно на эту тему, и будем вас приглашать, будьте там у нас как бы в новостях, да, следите за нашими новостями. Потом, значит, здесь вот, да, эфир, он будет обязательно сохранен, и его поместят на YouTube. Я не смогла пригласить еще раз Олега Гавриловича Сидорова, к сожалению, вот почему-то у меня не получается его. Но, с другой стороны, мы уже сейчас как бы на полчаса заняли больше времени, чем обычно, уже как бы 1,5 часа. Вот я сейчас еще раз отправлю реквест Олегу Гавриловичу. Ну и, наверное, как бы мы должны будем потихонечку закругляться. Да. Вот там здесь вот был такой момент, что вопрос там полуутверждения, значит, надо
действительно все равно праздновать 27 сентября как праздник, несмотря на то, что суверенитет у нас остался в таком как бы усеченном, либо его нет уже, да. И, на мой взгляд, я считаю, да, мы обязаны это праздновать, должны помнить, по крайней мере, об этом мы должны, вот абсолютно согласна, Ульяна Алексеевна, и вот все участники в наш разговор, что мы должны об этом обязательно говорить. Всегда, везде, для того, чтобы это было на слуху, чтобы люди учили, знали, помнили и добивались вот такого высокого уровня, какой была вот наша Конституция во время принятия. Да, это точно. Вот, пожалуйста, последний буквально вопрос. Кто вас вдохновляет, кем восхищаетесь, и есть ли у вас кумиры? У меня есть кумир, не только кумир, а человек, которому я обязана, но это обязательство никак не могу выполнить. Это Георгий Семенович Ефимов, председатель ВОЯНУ, Верхнеколымский. Он как раз автор декларации 21 года и Конституции, которую тоже Россия не приняла в то время. Вот. Он учился в Томском университете, почти закончил правовой факультет юридический и был конституционным демократом, избрал путь согласия и правовых решений. Поэтому он стремился найти вот именно через декларацию Конституции тот путь, по которому может развиваться родной якутский народ. Это не получилось в силу пути большевиков, пути насилия, уничтожения инакомыслящих. И ему пришлось стать в оппозицию, возглавить Временное областное якутское национальное правительство, но это тоже было провальное дело, и он эмигрировал в Харбин, там и умер. Я была в Харбине, видела, где он жил, около речки Маянагу, 26-й дом. И вот, никак не можем поставить его в один ряд с Платоном Амосовым, то есть Аюнским и Максимом Амосовым. А он должен стоять с ними в один ряд. И следующее столетие нашей республики, судьбы нашего народа мы должны повести по пути мира и согласия, которые старались протарить ценой своей жизни такие славные сыны якутского народа, как Георгий Ефимов. Спасибо. Ну, есть такая точка зрения, да? 3 очень больших события сыграли для поднятия духа якутского народа, да? Сахаганаты күйлергер олуп болбут 3 улахан события бар ден. Ан бастыкытынан 1905 жылларга Сахаһира Россия хастабыгар килбите 305 жылынан Себастьян фестиваль терилен Саха өтчата бага ан маңнай Москвага тиен сылжан сүйүнен өтчатанны хылжан келен букатын өйдөрө ханалары олар ян манна Саха серигер кенелерден тептен Жон саната онотолар ян өрө көтөгүллен калалар хепте. Мен кумир бунан ол отчотагы культура министрі отчотагы республика халатата болгон жептибин хепте бастыкытынан иккесинен бала 2 жоннук событиянан олимпиестер буп болалар хепте 3 олимпиест бут кинleri итен тахарбыт коркен тренер хеп бу саха ханата богоксуян бу биһиги аандойдуга бу биһиги ити-ситихибитин хитиспетак улахан биһигна бедан элбек аксаннан роттар билген дагын элбек бел индия курдук улуу хударысты бу биһиги акалар бу потен чителиге олимпиадага хитихиби курдугу деп үс саханар рота ханата богоксуяригер хамай улахан жайыдын горбот саха театры болор хепте Андрей Савич Борисов диякка. Онда болларына
Bu Andrei sahibi kıtta tengni tutamın men politikaga men Allah kumirim taptir ki bu bihki kakabete manna bilgi kapçata olarak ki bit tavarıspot uliyanlık şeyine Zınakura babalar dinet yakınlarda. İnan arbutulete onlara hıdırlete sahanar otugar dak kayıs halak onunla demin ki var olur den ki hirgeten epepin için men be mis sana onun epetip kodu olus ken tuttabat. Махтал. Олег Гаврилевич. Ну, я бы не сказал, что вот кумиры, да, скорее всего, я бы назвал две личности, которые сегодня меня интересуют именно, ну, как исследователя, да, их образы. Это вот Никифоров, Тюльмир и Аскlepиадот Рязанский. Потому что, ну, как бы строить кумиров тоже, мне кажется, ну, не совсем верно. Вот. Мы должны, скорее всего, постигать вот их как бы жизнь, их деятельность, вот таких людей, которые как раз очень много сделали именно для республики. Поэтому вот я называю вот эти личности этих деятелей. Вот. Улахан Махтал за участие в эфире. И еще раз поздравляю с Днем Государственности. Давайте будем все вместе стремиться к высокому уровню, который дана Конституция. Ага. Кэлбикитер Махтал Улахан нахастынным кепсетини. Онна жоғидум, онна туақтар зрителер бітеме бүләтілер еңін бұғылақги. Вот. Бұл эфир сохранить болын баран YouTube-ка тақсыға ол инәсі көріққа хен. Үші байтық барлығыр. Жолақ болын, дорогы болын. Тәші Махтал. Бұл февралеге особенно Улахан Махтал. Sütke ki var. Да, февраль. Все ходила. Все ходила. Ага.